Ночной кашель, особенно у детей, частенько в этом виноват нос, так как горизонтальное положение, идет постназальный затек, и ребенок вынужден рефлекторно откашливать эту слизь. А в этот момент он просыпается, и, конечно же, потом сложно заснуть снова. Поэтому всегда мы исключаем постназальный затек, всегда мы исключаем воспалительный процесс в пазухах для того, чтобы справиться с кашлем. Можно начинать это делать онлайн, посоветовавшись с доктором, можно и прийти на очный прием, чтобы исключить, не дай бог, какие-то серьезные осложнения. Например, синусит или пансинусит или какие-то ангины.